вчера собрался уезжать. Скинул в сумку лишние вещи, мозолившие глаза. Как тебя мало в этом феврале, и мне тебя мало. Ничего уже не говорю, дело твое, поступай, как знаешь, останавливать не стану. Надоело. Сотни тысяч лет рука об руку, и до сих пор друг друга не полюбили до конца. До сих пор до конца не узнали друг друга. Кто ты такой? Кем был для меня все это время? А кто тебя разберет? Хорошо с тобой, спокойно, а без тебя? Да что там, привыкну. Не в первый раз уже. Научусь без тебя жить, без тебя в окно смотреть, не про тебя стихи писать. Напиши мне только имя свое на ладошке, чтобы я не забыла, какого цвета у тебя глаза. Нельзя. Никогда нельзя забывать глаза людей, бывших когда-то близкими. Пусть даже они сделали больно, пусть даже собираются уходить навсегда. Нет. Не разбираюсь я в чувствах. Никому ни во что не верю, тебе тем более. Уходи быстрее, пусть все закончится. Сижу вся в черном, только голова белая. Как никогда, как желтый свет. Когда поедешь, купи на вокзале иконку за 24 копейки. Может, и доедешь с Божьей помощью. Пусть тебя там прощают. Я не стану. Да тебе и не важно. Ушел. И 42 минуты сижу здесь одна. И каждая минута как новая жизнь, как отдельное существование. Стала старше на 42 жизни. Никогда ты не вернешься, никуда ты не доедешь, нет. Прыгнула из окна и пошла по улицам, переулкам искать тишины и света искусственного. Шла 20 тысяч шагов, а все забыла, а все. Запрокидываю голову в небо, тушь по щекам со слезами, неровными дорожками черными. Как некрасиво, как не стыдно, бесстыдно. Вроде бы и был кто-то, кого любила без памяти, а теперь вот даже имени не вспомню. Наверное, потому что он меня не любил, сильно не любил. Как не стыдно было ему меня не любить. На улице очень красиво, очень хорошо. Ночь, и никого вокруг не знаешь. Все люди с черными лицами. И совсем слез моих черных не видно в этой черноте. Вся жизнь как ночь, как холодный север. Вся жизнь навзрыд у меня. Все в бешеном ритме африканских барабанов. Бум-бу-бум. Все так неправильно. Не знаю я, куда мне бежать. Нигде не жду. А все, кто любит по-настоящему, далеко. Сижу здесь вся какая-то безумно нелепая, в черном костюме, на обочине, под фонарем. И даже уже не плачу, ужасно, как черно-белая некрасивая фото. И был же кто-то еще эти 20 тысяч шагов, эти 42 жизни назад. И жизнь была то ли нулевая, то ли минус первая. И на ладони. Больно, черными буквами имя. Русская-русская. Наверное, голубые глаза были. Наверное, я одна знала.
Сожму аккуратно руку с именем в кулак и подую горячо-горячо. И будет имя чье-то в руке, теплое, живое, голубоглазое. И точно знаю, что не куплена где-то далеко иконка за 24 копейки, что не доехал кто-то, потому что не хотел прощения. Потому что не было греха и обиды не было. Потому что та, которую обидел, уже забыла все, забыла все, забыла. Вот оно какое, бесконечное, бездонное небо. И нет ему конца, нет начала. Никто ему не указ. Висит где-то рядом, но далеко. И за голову хватаешься. Красотища-то какая. Вот оно счастье, вот оно безграничность, вот оно величие всего мира. Не взять в руки, души не хватит, чтобы все это объять. А, наверное, и не надо. Нельзя человеку к этой красоте руками прикасаться. Все умертвит, сделает больно. Смотрю на звезды, душой кричу, глазами плачу. И никто-никто не расскажет, что там, за всеми этими звездочками, за этим небом. Никто не видел, никто не знает. Живу тут в своих проблемах, заботах, грущу, скучаю, маленькая. Какая я маленькая в сравнении с этим небом. И душа у меня маленькая. И боль, и горесть, и все ничто, все пустота. Копошусь, пробиваю себе первые места в жизни, люблю, не люблю. А там все так тихо, так спокойно. Как миллионы лет назад, как миллионы лет после меня. Бессмысленная человеческая жизнь, пошлая, жалкая. Все себе, все для себя, а небо, оно для всех, для каждого. Всеми своими звездочками, каждой своей каплей. Звезда упала, значит, будем жить. Завяжи мою душу морским узлом, чтоб уже ничего не просила. Я искала по миру добра со злом, а явилась великая сила. Перематом мат, перекриком крик, что кричать и чему удивляться? Прочитала, наверное, сотни книг, чтоб пожизненно дурой остаться. Завяжи мою душу морским узлом и закинь ее неводом в море. Я искала по миру добра со злом, а нашла свое милое горе. Перематом мат, переслогом слог, что слагать и чему удивляться? Я прошла миллионы слепых дорог, чтоб навеки с тобой.